Всем привет, мы на канале Лотосилка. Мы будем поиграть эту игру, говорящая метель. А как пройти без читов метель? Ну чё, погнали. Сначала я убираю. И туда обидел, что ли? Обидел, да. Обалдел. Ладно, погнали. Блять, я путаюсь. Эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы. Так, мы... Ко... Тише, не бойся. Чёрт. Ага, ща. Что за шум здесь был? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну что, пришло время покончить с этим. Пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты больная. Все, ребята, мы прошли. Это плохая концовка в специале от маньяка. Это плохая концовка. Ну что, поставь лайк и подписаться на мой канал. И еще видео. И еще видео. А всем пока.